Привет, я тут смотрю смешариков, рисую и снимаю. Ну, делаю это дело одновременно, но это не сложно, в принципе, так делать. Вот, знаете что? У меня не получилось заснять одно только то, что вот как я раскрашивала часть волос, ну, мне их еще надо дораскрашивать, и как раскрашивала лицо. Но мне в лице осталось только глаза раскрасить. Но у меня не получилось, потому что надо, если я буду все снимать, то снимать это надо все сразу. Ну, или делать на две части. А как лицо, если только будет, то будет уже 3 или 4 части. Потому что надо все короткие части делать. Ну вот. Вот так нам. Поэтому вот. Карандаш я бы наточила все-таки, правда. Знаете почему? Почему я его не наточу? Потому что мне с такими карандашами не очень люблю такими карандашами или заточенными делать. Но он пишет хорошо пока что. Хоть он и короткий. Знаете, почему я не могу его наточить? Ну, конечно же, вы его это не знаете. Ну вот. Не могу, потому что у меня спецсестра Милена. И у нее точилка нет у меня в финале. Она, скорее всего, у нее в комнате. Поэтому вот так. Приходится с такими карандашами ходить. Ну, а если прям надо будет заточить, то уже буду затачивать. Шортс у меня и там было, то что как бы я там уже раскрашено вот это вот все. И то, что начало там, то, что это птица, как там его еще, цветы и лицо. Вот так это все соединяется. А потом, когда я все раскрашу, нарисую, и я это потом тогда уже буду, как сказать, буду выкладывать до конца. Я ластик стирала не сильно. Ластиком не сильно стирала все линии такие, потому что когда рисуешь карандашами, не акварельными карандашами, тут акварельные карандаши лежат. Кто не знает, что такое акварельные карандаши, это карандаши, которыми вот рисуешь, а потом водой размываешь. Но я сейчас рисую не акварельными карандашами, а обычными. Пока что. Но у меня есть акварельные карандаши. Акварель уже такая пожившая. Сейчас вам ее покажу. Докрашу волосы только. Вот, смотрите, сейчас покажу вам ее. Ну вот, она такая уже пожившая немножко. Поэтому рисую акварельными карандашами. Но бумага у меня акварельная, если что. Вот. Акварельная бумага и с котиком на обложке. Смайлики веселые должны везде быть. Ну, короче, все. Продолжаем красить. Я не знаю, буду ли я потом делать маркерами. Но растушевать волосы надо. Немножечко. Так, я за ватной палочкой. Хотя она же мне не поможет. Лучше вот так, пальчиком. Да, растушевывается, конечно, не очень, но немножко лучше все-таки, чем вот это. Хуже, чем вот это. Потому что я растушевки буду. Да, карандаш тут не очень растушевывается, но сойдет. О, мой палец.
смотрите, какой этот и какой этот. Просто если посмотреть. Вот как бы поставить, чтобы небольшой. Вот у меня стаканчик с компотом, но на это вы не смотрите. Мне надо просто, чтобы вам сравнить. Вот какая это и какая это. Все я создала как можно снимать, если нет подставки. Растушевываю. У меня из-за того, что у меня нет специальной штуки, чтобы держать телефон вот так. Не помню, как называется. Ну вот. Поэтому используем подручные средства. Глаза буду раскрашивать в последнюю очередь, как и фон. Напишите в комментариях, что вы делаете первым. Раскрашиваете фон или делаете... Что вы делаете первым? Раскрашиваете фон или красите сначала то, что есть на картинке, не фон, а персонажа или там вещь, какую вы нарисовали, или предмет, ну, кто знает. Теперь еще раз берем этот карандаш. Ну вот. Смотрите, какой стаканчик, компотик. Мамы, как пуговки. На них все держится. И такой стаканчик вот. Он, правда, мамин, но его можно брать. Кстати, у нас с мамой один аккаунт, и поэтому она не может на меня подписаться. И она не видит, если я выпускаю видео. Вот так, да. Поэтому у меня на одного подписчика немножко меньше. Ну, смотрите, я вот тут провела линию там, где не надо. Но это можно исправить. Это же может быть как волос. Волосы же они. Смотрите, какие они. Они же такие тоненькие. Вот его даже не видно, по-моему. Вот, посмотрите. Волосы, они же тонкие. Вот, смотрите. Если так, то по брови проходит бровь видно. Вот если вот так, если, то бровь не видно. А если вот так, то бровь видно. Значит, бровь-то и тут видно. Значит, все нормально. Не обращайте на вот эту часть внимания. Да, не обращайте, а то она немножко мешает, но без этого никак. Это телефон грохнется. Но без телефона стараться не хочет. Я не смогу снимать видео. И все. Будет очень плохо. Переходим к низу, поэтому немножко... Погодите. Передвигаем на вот такое. Нормально.
Опускаемся немножко. Вот так. Передвигаем и продолжаем красить. Волосы у нее прямые. Ну, я вообще думала, что у меня будет лицо его, а не ее. А получилось, что это будет он. Ну, то есть она. Хотя я вообще думала, что у меня получится он. Но из-за того, что глаза его у меня не получились, получилось как у нее глаза, поэтому будет она. Выглядит, кстати, очень красиво. Все, волосы мы пока что больше не трогаем. Глаза будут в конце. Сразу вам напоминаю. Может, нос попробовать вот так? Правда, немножко. Ну. Нормально, кстати, нормально. Сейчас мне нужен ластик. Погодите. Немножко погодите сейчас. Вот тут должен быть. Я не поняла, где мой ластик. Все время пластик. Ага. Точилка. Что ты тут делаешь? Ладно, все. Погодите секундочку. Посмотрите пока что на картину, как она вам вообще. А я пока что открою пенал. Ну ладно, покажу вам, какой пенальчик такой. Да. Поворачиваем, ставим вот так. Вот тогда. Вот пенал у нас такой. Открываем. Как думаете, что же там? Да, он тут. Вот хвостик, дырявый, весь такой. А вот тут у меня лежат акварельные карандаши и простые. Ну, не цветные карандаши, обычные простые карандаши, и которые акварельные. Вот. Все, вот так это выглядит со стороны, поэтому вам лучше этого не видеть. А то выглядит сразу не очень. А мы исправляем носик. Бежевый. Закрасить вот это бледное место, которое стало бледным. Вот так, да. Все. Теперь переходим к птичке. Сейчас, секунду, только мне надо взять планшет. Я просто не знаю, как раскрасить сок. Ну я одно знаю. Надо подвинуть вот так стаканчик, чтобы... Ну ладно, чуть поближе. Вот это мы красим коричневым, темным надо. У меня есть тут. Давайте попробуем вот этим. Вот таким коричневым. О, как раз пойдет. Хорошо, хорошо. А вы скажите, всегда интересно, когда какой-то блогер рисует, ну, не только я, любой просто совершенно, кто рисует, да даже не рисует, просто что-то делает, играет в игру, всегда интересно, что же у него за кадром. Может, у него за кадром бардак?
Или он что-то скрывает? Да? Всегда интересно. Просто всегда. Ну, так как тебе блогер тоже не показывал, значит, и я показывать не буду. Но ничего страшного. Так. Вот. И теперь переходим на другую сторону. Поэтому телефончик ты переходишь вот сюда. Да. Правда, сейчас тень не очень круто, понятно. Так, секунду. Подождите-ка. Я схожу за лампой. Пошлите. Там распылитель стрелка спит, поэтому подождите немножко меня. Я пошла. Я пришла. Так, надо поставить эту лампу как-нибудь вот так. О, и сейчас будет фэкс. Вот. Да. Вы подумаете, почему я сразу не поставила? Да, я тоже не знаю. Мне просто не так светло было. Да? Свет теперь больше идет. Свет теперь больше идет с этой стороны. Вот лампа. Да. Вот мой рисунок получается. А вот какой был свет. Ну, не такой яркий, правда. Погодите, куда бы тебе вот так положить вот эту? Мне немножко тоже неудобненько, конечно же, да. Ну ладно. Знаете, почему мне немного неудобно? Может, у моего телефона же вот такая вот штука тут, чтобы вот так закрыть. Вот она мешает мне. Ну ладно. Она мне руку держать удобно мешает. Ну, ничего страшного. Уже видео уже и целых 17 минут. Да. Долговато, конечно. Ну. Ой, свет выключился. Я нечаянно задела там просто. Это не магия. Это я задела там, правда. Просто немножко. Сейчас заточу карандашик. Точилка. Не то. Что прикол? Поняла, что прикол. Смотрите, у меня, смотрите прикол. У меня вот тут в этот стержень. И его надо как-то вытащить. Вытащу и продолжу. Вам покажу, когда вытащу. Смотрите, что я нашла. Это апельсиновая палочка, по-моему, называется. Вот, давайте попробуем ей. Сейчас. Ладно, сейчас уберем, не переживайте. Сейчас будет щелчок, и все будет так же, только без мусора. Давайте другой рукой, а то неудобно так.
Попытка номер 2 не получилась. Раз, два. Все. Надеюсь, у меня получилось снять такое видео прикольное, потому что карандаши уже явно уже немного по-другому лежат. Ладно, я еще немножко тут не докрасила вообще. Так. Смотрите, я сейчас буду точить карандаш. Вот так там. Плохо точит, конечно, но хотя бы так. Знаете, почему я не люблю такие вот это все, этот карандаш уже такой себе. Не очень. Вот такая фирма. Сразу говорю, кому интересно эта фирма. Ну, да, ее не видно, конечно же, но вот эта фирма, она не размывается, сразу вам говорю, вот. Ну, блин. Что не так? Сейчас, погодите, надо протереть тут. Эта фирма, она не, ну, вы поняли, она не размывается, она не акварельная, сразу вообще ни капельки. Ну, получше стало, получше, конечно. Да, эти точки, конечно, будут оставаться, но это же птица, да, да, птица. Птица будет, по-моему, будет моей. Она же моя птица, да? Осталось найти цвет для перьев. Нашла. Вот карандаш. Для перьев, в которые крылья. Да, я лучше поставлю немножко с другой стороны. Вот так совсем уж неудобно. Я поставлю сверху. Делаю вот так. Вот так. Ну, вот так немножко возьму, чтобы показать, что я тут делаю. Да, появилась тень, но это ничего страшного, потому что она мне не мешает. Другую сторону сделаем потом. Блин. Раскрашиваем. Сейчас поточим. Потом совсем. Это тоже, эта же фирма. Вот. Вряд ли вы, конечно, видите, но думаю, увидите. Заточила немножко. Заточила еще. Где надо их вот так растирать. И растираются. Вообще нормально называется. Вот, погодите, мне нужно прийти, я вернусь. Я уже тут только с одним приборчиком. Вот, сейчас возьму. Это возьму, как называется, пакетик, чтобы туда еще весь. Было бы ничего не видно. Ну ладно. Теперь, смотрите.
Открываем пакетик. С этой стороны, с другой. Вы поняли. Ну, значит, это все-таки. Ну вот. Заворачиваем вот так к краям. Сюда, а сюда только мусор. Потому что я не хочу, чтобы мне на рисунок падал. А теперь мы... У меня не получается, правда, но плохо, правда. Получается реально. Да вот такое сделать. Вот так давайте. Вот так, конечно. Неудобно, правда, но почти. Кстати, наточила. Ага, мы натягиваем, чтобы позвонить, и вот так все назад. Давайте все-таки точёкать. Теперь, чтобы оно было острое. Смотрите, как можно делать. Звук такой неприятный, правда, был. Где там? Не видно вообще. Вот так все. Еще раз точим. И нормально. Вот, что тут выглядит, но вам этого лучше не видеть. Все. Начинаю красить. Так, все закрашиваем просто. Еще просто потому, что другое крыло закрашивать. Надо было все-таки акварельными карандашами. Да. Ну, что же, какое получается нормально. Вы смотрите, самый главный факт, когда вы красите, ну, раскрашиваете, то есть, когда вы раскрашиваете, легче всего допустить ошибку. Потому что раскрашивать вы можете чем угодно. Этот карандаш
можно стереть, но останется небольшой оттеночек такой. А вот маркер уже не сотрешь. И поэтому, когда красишь, надо всегда делать это. Надо всегда быть осторожными, потому что какой-то неверный движок, и все, твоему рисунку конец. Да. Не рисоваться. И переходим наконец-то к другому кругу. Наконец, мы немножко подвинем листочек. Теперь поставим вот так. Я просто начинаю с другой стороны. Я обложу сначала каждое перышко, а потом уже начну раскрашивать. Я все равно потом буду своей ручкой это все обводить. Ну, не прям все. Даже вот эти румяна я не буду же ей румяна вот эти обводить. Нет, конечно, ты что? Я что, дундук? Нет, конечно. Доказательство, что это рисую я. Потому что вы можете подумать, что это не я рисую. Смотрите. Просто вот так. Сейчас, погодите. Ставлю все. Доказательство рисую я. Кстати, сейчас сколько время? Сейчас посмотрим. Сейчас только 9:57 минут. 9:57 минут. А я встала в 7, по-моему, в 7:40, да, в 7:42. Нет, я, конечно же, не сразу проснулась, да. Я еще я же не сразу, конечно же, проснулась и стала рисовать. Я немножко посидела в телефоне, часик где-то. Потом поела. Потом уже вот села рисовать. Получается, где-то час я рисую, где-то в 9 я села рисовать. Да, в 9 я села рисовать где-то. Вот. С птицей, кстати, сложнее всего делать все. Потому что у нее больше таких цветов должно быть. В лице просто можно любого цвета волосы сделать, а птицы более подходящие нужны. Потому что это уже все-таки птица. Кто знает, какие песни, пишите в комментариях. А хотите, я вам спою небольшой отрывок из песни? Потому что... А вы напишите, знаете ли вы такую песню или нет? Просто очень интересно. Раз, два, три, кавычки, сигареты, спички. Поняли. Раз, два, три, кавычки, сигарета, спички. Раз, два, три, кавычки. Я песню заел. Я хочу сказать название, я не могу. Песня называется «Птичка». Все. Птичка. Хочу кое-что сделать. По приколу просто. Нет, так не работает. Вот, приколы. Стоп, все. Вот. Красим.
Получается, кстати. Ну, такие, у меня из-за того, что остаются маленькие дырочки, можно считать, из-за этого похоже, кстати, немножко на птицу. Потому что у птиц же... Что у птиц? Так, у птиц же перья, а между ними там есть как бы дырочки. И все такое. Вот. Да. Жалко мне нельзя еще эфиры делать. Ну ладно. Красим дальше. Интересно, сколько уже видео длится? Уже 35 минут. А, стоп, я не час рисую. 35 минут рисую всего лишь. Ну ладно. Ладно. Но села рисовать я это, кстати, вчера вечером, 21. Ну ладно. Как потом? Что же потом я нарисовать? Напишите мне в комментариях. Знаете что? У меня есть приложение «Колесо фортуны». Из-за того, что я написала «Колесо фортуны» просто, но не помню, как приложение написать называется. Ну, не в Яндексе я скачивала. По-моему, это Marketplace. Ну вот. Там я скачала «Колесо фортуны» 4, оно было второе там. Я посмотрела, что мне можно делать, и скачала. И знаете, я там создала себе колесо новое, и там, что там? Что там? Там я написала, что может там быть. Типа, что мне нарисовать. Вот. Все, смотрите. Крылья, что там может быть. Вот. А дальше это точно увидим. Теперь красим видео. Там то, что я написала. Может быть, это и бутерброд. То, что это может бутерброд, лицо птиц. И еще 2 отсека. Обычный. Знак вопроса там стоит. А знаете, что значит знак вопроса? Знаете? Да, конечно, знаете. Я же вам не говорю. Ну, может, вы знаете, кто знает. Ну, вот, там значит то, что... Это значит, что... Как сказать? Это значит, что там... Ну, не там... Это то, что надо спросить, например, у мамы, что мне нарисовать. И что она мне ответит, то я нарисую. Надеюсь, не птицу, а то я не люблю птиц рисовать. Если не проблемы бывают. Кстати, вот сейчас немножко растирает, смотрите. Но эти линии все равно остаются, поэтому будем делать вот так. Растираем. Это будут как перышки у нас. Забыла кое-что. Надо вот тут такое сделать, типа немножко, чтобы было видно, но немножко. Вот я знаю, будет потом видно. Все за километр, все эти линии. Это уже опытный художник. Наделаем вот так. Делаю вот так.
Почему-то кажется, что больше на орла будет похоже так. А чему-то подсказывает у меня чувство такое свое. Чутье. Чутье. То есть. Да, неудобно так держать, конечно. Ну вот, все. Вы посмотрели смешариков? Ну, все. Если что, смешариков показывают по каналу Карусель. Но у меня это канал 8. Ой, я походу его немножко тут подкрасила. Ну ладно, мы потом сотрем, где будет роза. Если что. Просто. А то я ее сейчас закрашиваю. Вот тут. Потом-то я ее раскрашу. Ну, розу я буду раскрашивать маркером. Потому что тогда у меня получается явно уж тонкие линии. О, почти готово. И берем желтый цвет. Такие вот. Вот закрашиваем вот так, да. Теперь берем маркер. Маркер у меня. Что так темно? О, все, нормально. Все исправила. Вот маркеры мои. Тут 36 цветов, по-моему. Ну, где 48, сразу говорю вам. Ой, ты остаешься, как всегда. Какой берем зеленый? Я возьму вот этот. Ну, он для розы как раз пойдет вот такой цветок. Ну, сейчас протру тут, где будет. А то не хочу коричневый стебель у розы, чтобы был. Как это выглядит? Мне так неудобно сидеть. У розочки стебель почти готов, потому что, смотрите, что сейчас будет. Надо вот так поставить, чтобы было видно. Сейчас я буду делать... Ой, вверх ногами поставила. Смотрите, как надо ставить вот так, значит, что я вверх ногами поставила. Вот тут. Стираем немножко вот тут. Лапу надо стереть немного. И вот тут немного палец посередине подстираем. Потираем. Заново открываем.
У нас вон те же цветочек. Теперь заново берем желтенький. Вот он. И мы заново закрашиваем пальчик. Вот этот коготь свой. Ну, для птицы, наверное. У нас птицы просто плохие дела. Раскрасываем розочку, лёсточку. Розочку будем красить тоже маркерами. Вот сюда. Берем, посветлее цвет и закрашиваем всю розу. Пофиг даже на карандаш, просто всю розу закрашиваем. Ну, без стебеля. Все бутоны раскрашиваем. Роза еще не раскрашена, не переживайте, не переживайте. Сейчас, погодите. Вот, посмотрите пока что мультик. Убираем назад этот цвет, потому что больше он нам в розочке не понадобится. А теперь берем немножко потемнее и раскрашиваем один, ну, другой красный уже берем просто потемнее, потому что, чтобы было видно, что это другой. Так, что-то не получается. Я сильно свету взяла. Ля, дедулей, братик, сестра, это все моя семья. Ты обними. Реклама. Берем самый просто темный красный, который у меня тут есть из маркеров. Но у меня есть еще маркеры. Да, блин. Делаем контур. Знаете, что такое контуринг? Ну, раз не знаете, так не знаете. Ну, все, роза у нас готова. Все, розочка готова. А теперь раскрашиваем. А теперь убираем маркером. Неудобно все одной рукой делать-то. Зеленый еще забыл убрать. Зеленый засовывай. Погодите, не засовывается. А теперь мы это убираем. Пойдем вот сюда. Убираем все карандаши назад. А, нет, не падает только. Уже 49 минут я рисую. Круто же, да? Ну вот. Так, ставим. Убираем все, что я намусорила тут. Вот так, вот так. Сейчас уберем.
И набрала я водичку. Водичку набрала я, да. Вот так. Все. Бетончик у нас на месте. Все такое мы сложили в основном. А теперь делаем самое крутое. Берем акварельные карандаши. Я очень просто люблю акварель. Это все, что связано с акварелью в основном. Да. Видите? Вот тут немножко. Акварельными карандашами можно и просто рисовать, но лучше не стоит. Фон у меня коричневым уж точно не будет. Это явно, да. Птица все-таки. Наши не будут в грязи плавать. Нет, поэтому вот так вот. И немножко берем такого красивого, смотрите. Фон у меня будет голубым, если что, поэтому все. Ничего страшного. Все. Берем для глаз. Глаза у нас будут... Хочется глаза делать голубого же или зеленого. Пусть будут зеленые. Берем светло-зеленый. Какой из них светлее? Одинаковый, поэтому берем этот. Белые точечки я потом поставлю, скорее всего, замазкой. Где кисть? О, сойдет. Смотрите, как сейчас это будет выглядеть. Это макаем мы в воду. И скажите, как приятно размывается. Нам нужна салфетка. Нету, понятно. Сейчас возьмем, значит. Сейчас залезем, не переживайте. Понимаете? Вот так, как туда залезть? Смотрите. Все, сейчас туда залезем. Погодите, щелчок. И салфетки будут у меня в руке. Смотрите. Так, раз, два, три. И они будут у меня в руке. Все, достали. Нам одной салфеточки хватит. Для глаз, потому что глаза же у нас зеленые.